<с hörchen> У нас получится лимит П плюс КП а и первая производная, да? И первая производная. Значит, берем. П шестой. Так, производные числителя на знаменателя. Минус производные знаменателя на P 2 На ЕПП производная отдельно D и e N в P, yeah? Можно вопрос? А, значит, Производная первая или вторая у нас поделяется, вот N, N, K, T, да? Это как у нас? А от, кратности от кратности зависит, да Вот если здесь было D, то здесь вот D, N здесь N, ну, пусть и кратность Ну, у нас там, допустим, корень у нас, ну, мы сейчас берем, еще единицу рассматриваем, да? У нас двукратный корень получается, да? 2 минус нет, а производная у нас получается все-таки... Ну, nk минус 1. Нет, а производная у нас получается минус 1, то есть тоже да, nk минус 1. Ну, одна производная, не две. Там было d квадрат по dp квадрат, когда был третий. Так. А здесь d по dp на единицу меньше. Да, все, мы уже вот так расписали. Я вот это заменила вот этим. Да, все У нас сократится P, значит, будет не лимит. Так, значит, у нас P, <свист> P. будет P минус 3, P минус 6 на P в <свист> четвертый. Плюс P. Подставляем единицу, подставим сюда единицу. Сколько у нас будет? Минус 8, да? У -у -у. Сюда единицу. Минус 8 е e в степени t, это 1 плюс t е e в степени Т. А здесь подставляем на 3. Здесь 1, 3d, вот. То есть будет 3t e в степени t, 3t минус 8. Итак, значит, у нас что по теореме обращения? Значит, значит у нас что было? Сейчас скажу. f от Так, у нас был вычет f от p, ну, тут условно, сейчас в точке p равно 0, да, плюс вычет в точке p равно 1. Вот это списали, Что? чтобы я управляла? Вот это списали. F э Т квадрат плюс 5t э, плюс 8 плюс f степени t 3t минус 8. Вот мы нашли оригинал. Так, так теперь вот теорема обращения. Вот, в первом случае, сколько на не умножается? Почему умножается всегда и первая, и вторая?